Всем привет, с вами Дневник Путешественника. Сегодня мы хотим оставить отзыв об отеле Greek Pride Villa Elada, El который расположен в очень уютном поселке Фурка на полуострове Халкидики, всего в часе езды от Салоников и 15 минутах езды от сероводородных источников Агия -пороска. Поселочек хоть и маленький, но очень живописный. С трех сторон он укутан и сосновыми лесами, а с четвертой стороны его пляжи омываются бирюзовыми водами Эгейского моря. Вилла расположена всего в 150 метрах от пляжа, рядом с ней вся необходимая инфраструктура, а именно супермаркеты, маленькие семейные магазинчики и очень уютные кафе с видом на море. Номера на вилле очень просторные 80 метров, и состоят из двух этажей. На первом этаже вас ждет большая Гостиная кухня, совсем необходимым для приготовления вкусных семейных ужинов из местных свежих морепродуктов. На втором же этаже вас ожидают две раздельные спальни: одна с двуспальной кроватью и одна с двумя полуторными кроватями для деток или друзей. Также на втором этаже есть ванная комната с душем стиральная машина по всей территории виллы работает бесплатный Wi-Fi. Так как вилла принадлежит сети Greek Pride, вы можете не готовить ужины сами, а ходить в ресторан. В этом году цена двухразового питания составляла 20 евро в сутки. На первом этаже виллы расположена большая просторная терраса с зоной для барбекю, где вы сможете провести чудесные Вечером. Вилла идеально подойдет как для семейного, так и для дружеского отдыха, в том числе на длительный срок в связи с тем, что здесь есть вся необходимая техника. Здесь достаточно комфортно, чисто, но не стоит ожидать чего-то сверхъестественного, в том числе каких-то необычных дизайнов, современных с кучей деталей.